Всем привет, с вами Харикан. Сегодня я опять решил снять эксперимент. Что будет, если кусок мыла засунуть в микроволновку? Приступаем. О, оно дымится. Нифига себе. Фу, ребята, у меня такой дым. Я открываю. О, фу. Это невыносимо. Фу. Короче, не повторяйте это дома, потому что очень неприятный дым. Ладно, спасибо за просмотр, 15 лайков и следующий эксперимент.